Выкидывая из строчек романтику и букеты, мои стихи возвратились со злобой. Там, где кастеты, снова грим и маска психопата. Моя мокрая карта, моя расплата. Где злость, там и я. Где мир, там моя гиблая душа. Распяли на днях, даже пощады не молил. Помню, холод был или велил. Где кошмары, уж точно не в ночи. Все лгут, можешь не орать, просто молчи. Разбирает на пазлы, но не хватает частей. Я от входа в мир грез потерял ключи. Серость и грусть останется так. Ну и пусть оболочки красок, как в обители зла. Это конченый мир сводит с ума. Красные, черные, серые тона. В этом сущность мои любимые цвета. Потеряна вера, а теперь я и ношу сопливые старые строчки. Моя лодка, что поплыла по течению, разбилась о подводные кочки. Где ваша новая жизнь с чистого листа? Ведь, как всегда, ставите три точки. Продолжение со словами надежды. Но с понедельника опять запой. Почему такая жизнь? Все, хорош, не ной. Я тут устрою самый лютый дестрой. Где мои сопли, про объятия и поцелуи при луне? Где-то в огне, а еще конкретнее, где-то в урне, на дне. Доказательство — неразбитое сердце, а просто ненужные потери именно минут. Я совершил над собой внутренний суд, и снова из тьмы меня на сцену зовут. Курит после проникновения в души словно ножей. Что же ты куришь? Просто смысл нужно трогать нежнее. Ведь как у девочки от сладких слов глаза горят и улыбка души. Сволочь, мерзкая тварь, извините, люди, я этому рад. Я даже по ночам специально для этого проделываю свой обряд. Видишь, на вестнице все три всемирные дамы висят. Вера, надежда, любовь, что добиваясь их, ты проливаешь кровь. Потеря именно времени, что не вернешь, как не прогибайся. А потом ходишь и сколотый ножами, и всем подряд улыбайся. Пройти весь путь и очутиться у разбитого корыта, где-то самый смысл жизни, его не видно. Почему у меня одна и та же вкусовая палитра? Я с 40 градуса, с крепким табаком, больше половины никчемных кадров оставляют на потом. И испыть в ночи. Нет, просто горит то, что создал когда-то. О чувствах кричал. И снова эти сладкие нотки в плеер в ухо промычал. Нет, мне ничего не жаль, ведь закалился до конца. Не скатился до слащавого певца. Все рассветы и туманы для себя, как тупицы, себя не щадя. И чего и куда ты идешь, не считая времени? Я возродил зловещее семя, убивая то, что кумарит и выносит из тебя защитного зверя. Честно говоря, все прошлое — это лютая потеря. Нет, не про людей. Кто ушли, значит, ушли на халяве. А потом их свои потребности разорвали. Не приму обратно, не пытайся. Хоть ты на колени упади, не кайся. Точка с прошлого. Возрождение злодея в черных тонах. Лютая затея рождается у меня в глазах. Спасибо большое. Я не зря говорила, что у Георгия хорошее поэтическое будущее. Согласитесь? Мы еще поработаем над подачей, и это будет вообще супер.